Вітаємо вас, шановні друзі! Ви на телеканалі Миколаїв в ефірі програма це Вас хвилює. Мене звати Нелі Толмач. 7 квітня щороку в усьому світі відзначається День здоров'я. І у зв'язку з цим традиційно в Україні також щороку відзначається найактуальніший напрямок, спрямований на збереження рівня здоров'я наших співгромадян. Цього року увага спільноти прикута до безпеки харчових продуктів. Саме про це сьогодні ми поговоримо з заступником начальника головного управління Дерсенса в Миколаївській області Юрієм Найдьоновим. Юрію Леонідовичу, я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами. Насамперед, тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати, стосується буквально кожної людини, тому що ми є тим, що ми їмо. Це крилатий вислів, який дуже добре розкриває суть питання, правда, і дуже хотілося б сьогодні поговорити про якісне харчування саме з тої точки зору, яку представляєте ви, Держсанепідемслужба. Епідемслужба. На ваш погляд, чому сьогодні в Україні пріоритетним напрямком визначається саме цей найактуальніший напрямок? Чи це слабка, знаєте, слабка ланка нашого суспільства? Ну, э, скажем так... Э... Продукты питания у нас всегда относились и будут относиться в группу риска возникновения, в том числе инфекционной заболеваемости. Это и здоровье людей, поэтому в первую очередь на это нужно обращать внимание. На данный момент, в данном случае, законодательство о качестве и безопасности пищевых продуктов, оно базируется ну, на, на нескольких законах. Самый основной закон – это закон Украины про безопасность и харчевых продуктов. Дальше это закон Украины по заботешению санитарного и эпидемического благополучия населения. Эти законы четко прописывают, прописывают э, требования к качеству пищевых продуктов. Самое главное, что эти законы прописывают ответственность предпринимателя за качество пищевых продуктов. Да, сейчас, э, к сожалению, в связи с тем, что э, в стране проходит проходит реформа, вот, значит, есть наложен мораторий на проведение проверок, то есть контроль за качеством пищевых продуктов со стороны служб, в том числе и санэпидслужбы, службы, в той же ветеринарной службы, службы по защите прав потребителя, значит, не проводится, и поэтому вся ответственность за качество пищевых продуктов возложено именно на предпринимателя, на производителя, на, на, на производителя, да, угу. в том числе на производителя, да. То есть, ну это э, объекты, которые ведут, как говорится, обе пищевых продуктов. Это начиная это производство, транспортировка, реализация, хранение, в том числе. То есть, ну, в принципе, я могу зачитать в законе, это прописано, четко прописано в 21, 21 статье закона Украины про обеспеченность таких харчевых продуктов, что ответственность на предпринимателя, предприниматель должен иметь все необходимые документы, должен иметь декларацию производителя, то есть на подтверждение качества своей, своей продукции. Продукции изготавливаем, то есть нормативно-правовая база должна да. соблюдаться. Значит, ну, в будущем я могу просто немножко рассказать, значит, сейчас у нас в стране происходит реформа, в будущем не будет конкретно службы ветеринарной, фитосанитарной, санэпидслужбы сан -э, сан -э, не будет, э, не будет службы защиты прав потребителя, будет единая служба, которая будет заниматься конкретно проверкой производителя, значит, проверкой качества пищевых продуктов. Значит, служба будет называться служба безопасности харчевых продуктов и захисту споживачів. В принципе, но ну это в будущем. Пока идет реформа. Конечно же, я думаю, что, наверное, эта служба поможет ответить на многие вопросы нашим зрителям. А я хочу напомнить, шановные друзья, что мы работаем в режиме прямого эфира. Если у вас возникнут запитання, обовязково приеднуйтесь, потому что сегодня мы говорим про якісне харчування. Телефонуйте. Сегодня у нас у гостях представник Держсанепідемслужби, главного Управління в Миколаївській області Юрію Леонідовичу? Отже, якщо говорити зараз для широкого загалу, якщо ми говоримо про якісний продукт з точки зору Держсанепідемслужби, які критерії ви визначаєте стосовно якості, даючи характеристику певному продукту? скажем так на этапе контроля на этапе контроля пищевые продукты должны проходить лабораторный контроль угу. значит ну и продукты должны соответствовать требованиям законодательства в том числе и должны быть безопасны с точки, с точки зрения микробиологии с точки зрения химических составляющих в том числе и это значит выробной продукции по выномматы декларации воробника и этот документ должен был быть подтвержден в том числе и лабораторными исследованиями но на данный момент на данный момент такая ситуация произошла что э, надзор за э, производительной пищевой продукции снижен снижен а, ну, так получилось что объекты не спешат производители проводить данные исследования, хотя у нас в области существует развитая сеть лабораторий, это и лаборатории службы, это и лаборатории ветеринарной службы, это и целая сеть независимых лабораторий. Но как сейчас произошло, что лаборатории не загружены. То есть и мы не имеем пока, ну, нет, как говорится, — Правовой базы, наверное, какой-то? — Не правовой базы, то есть... Э, — э, э, Скажите, вот частные лаборатории, например, государственные, насколько вы доверяете результатам частных лабораторий? Можно ли опираться на них, как на документ, который имеет место силу их э, заключения? — Скажем так, можно... Э, доверять любой лаборатории, которая имеет соответствующую аккредитацию и аттестацию на проведение тех или иных исследований. Поэтому здесь неважно, частная лаборатория или государственная, если она аккредитована и аттестована, угу. то есть, есть можно доверять заключениям такой, такой лаборатории. Относительно качественности продукта, вот вы говорите, существует целое звенье, да? например, производство, хранение, реализация перевозка. Вот с точки зрения вашего видения, где же все-таки слабое звено, где происходит сбой чаще всего, вот типичные ситуации? Ну, я не могу так сказать, где происходит сбой. Он может произойти, в принципе, на любом этапе оборота пищевых продуктов. Поэтому здесь, ну, здесь я же говорю, все зависит от того, насколько ответственно подходит к данному вопросу производитель, производитель пищевой именно, продукции. Да. Uh -huh. А діленні, от, саме визначення термінів реалізації, від чого залежить? Тому що більшість користувачів якісної продукції, все ж таки, ідучи до магазину, супермаркету, ми перш за все дивимося на склад, з чого виготовляється певний продукт, і на терміни реалізації. А від чого ось саме залежить визначення термінів? І це знову ми звертаємося до виробників, чи все ж таки і там і ваші колеги присутні при роботі або при выпущении певных продуктов на предприемствах? Значит, сроки реализации зависит от того, какой вид продукции. Значит, это есть скоропортящиеся, особо скоропортящиеся продукции под и упор должен быть направлен именно на них, потому что при неправильной реализации, при неправильном заготовлении есть риск возникновения каких-либо заболеваний инфекционных, в том числе вот, ну, здесь, опять-таки, вся ответственность лежит на предпринимателе. Служба только контролирует качество, только контролирует условия реализации. Значит, ну, здесь хочется обратить, обратиться к людям с одной целью, чтобы покупали продукты, значит, продукты питания, особенно скоропортящиеся, это рыба, мясо, молоко. Только, особенно в летний период, да? Особенно в летний период, совершенно верно. Только в, Специально. Отведенные для этого местах, в частности, допустим, на рынках, не покупать такую продукцию на стихийных рынках mm -hmm. с пола, как говорится, то есть покупать продукцию в супермаркетах, и этим они будут гарантировать, что данная продукция этим что данная продукция будет качественно и безопасно для э, людей. Конечно же, если, например, э, служба mm -hmm. заезжает на конкретное производство и вы видите нарушение, каковы нормы вот пресечения этого всего? Что, на что вы имеете право? Значит, смотрите, на данный момент в в стране введен мораторий на проведение любых проверок, за исключением, если не обращается в службу сам предприниматель, вот, либо если получено разрешение кабинета министра Украины. Но в данном случае, если вот так будет, что вот мораторий будет снят и проверки возобновлятся, то есть там есть в случае, если проведение проверки объекта и выявление нарушения. есть ряд мер, мер э, пресечения данных нарушений, в том числе административные, это штрафы, административно-предупредительные, то есть это закрытие объектов, ограничение ассортиментов. Но опять-таки опять, -таки, опять -таки есть определенные Здесь моменты, связанные с внесением изменений в законодательство. Вот, например, что, например, вот для того, если служба выходит на объект по каким-то, ну, допустим, произошло случай группового заболевания, служба должна срочно отреагировать, выйти на объект. И возникает необходимость, допустим, обмажет ассортимент, угу. или допустим, снять реализации, да, или допустим, срочно, причем для того, чтобы не допустить распространение, допустим, дальше заболеваний, да, или допустим, закрыть объект временно. Значит, служба должна это сделать по закону. Однако другим законом предусмотрено, что это все делается, подтверждается решением суда. А это на, на это уходит какой-то определенный. Применение времени. То есть, э, ну и бывает, так, у нас были такие случаи, да, вот если вам э, вспомните случай, который возник в позапрошлом году с фирмой Кебаб Плюс. Так. Помните, да, 38 э, заболевших, подтвержденного 21, 21 случай сальмонеллеза. То есть в данном случае... Вот, это употребление мысли. было хлебобулочных? Э, э, да, это не хлебобулочные, это, по-моему, шаурма. Понятно. Уличная торговля, Нет, да? Нет, это не уличная Быстро торговля. От... Это, была сеть, это была сеть предприятий общественного питания. То есть служба должна была выйти и реагировать, в том числе и э, начать временно прекратить работу данного объекта. Но мы с тем столкнулись, что нужно было э, подтверждение судом данное, данное, угу. очень, данных, данных действий. Да, да? Данных, данных действий, да? А это все связано с тем, что это нужно собрать кучу документов для того, чтобы передать в суд. Это собирается в суд, целое дело. То есть мы были не готовы к, этим, потому что, к этому, потому что мы никогда этим не занимались. Но вот столкнулись с тем, что это... А это все теряется время. Понимаете, в чем дело? Самое главное в, данном, в данной ситуации, что среагировать быстро, четко, не теряя времени для того, чтобы предупредить распространение заболевания, чтобы не пострадали люди, в первую очередь. Так. Самое главное для службы – это здоровье людей, профилактика заболеваемости. Это самый главный приоритет. Мы для этого и работаем. Конечно же. Юрий Леонидович, и на чем же закончилась эта история? Ну, виновные были наказаны. Все-таки э, да. правосудие восторжествовало, как бы да, там ни было, да? да? А, вот вы говорите, что <связывая> в данном случае санэпидемслужба выехала по факту нарушения. По факту, а чаще всего, как происходит у вас? Вы первые, так сказать, звоночки отслеживаете, э, э, или вы уже идете за ситуацией? Значит, э, значит если э, факты нарушений происход, происходят э, происходили, нет, происходят происходит во время проведения проверки обычной, плановой. Мы сейчас не, не э, проводим проверок, но я просто рассказываю, угу. как могло бы быть. Работа, да. Да. да, то, значит, мы должны просто провести, значит, вы привели нарушения, мы согласно закону применяем меры, то есть в том числе административные, э, административные, предупредительные и другие. Да, если по факту уже возникновение заболевания, получение экстренного извещения э, с лечебного учреждения. То есть это уже называется позаплановая проверка, позаплановый заход. Мы выходим опять-таки здесь и начинаем полностью проводить расследование и применять соответствующие меры. Здесь есть разные подходы к проверкам. Служба работает, да, самое главное. Вы знаете, весна. На улице весна, и на столах николаевцев появляются первые овощи. Это всегда, каждый год мы встречаем первые овощи с большим опасением. Это нитраты, это пестициды, и тем не менее очень хочется, потому что это витамины, как бы там ни было. Вот здесь вот тонкая грань между тем, что допустимо и недопустимо. И, конечно же, это мы обращаемся за советами к специалистам санэпидемслужбы. Значит, ну, что хочется сказать по поводу пестицидов и нитратов. Значит, э, ну, здесь опять хочется обратиться к предпринимателям. Значит, э, предприниматель должен иметь гигиенический сертифи сертификат, где будет прописано, э, значит, э, где должно быть прописано, проводились или не проводились исследования продукции. Тоже, да, да mm -hmm. продукции. Значит, э, ну и просто хочется вот, у предпринимателя необходимо требовать такие сертификаты гигиенические, э, с, э, ну значит, где будет прописано содержание, да, с места именно где производится такая продукция. Вот, ну в данном случае осуществляет контроль за пестицидами, но мы осуществляем контроль именно за использованием пестицидов, за хранением, выдаем соответствующие документы на автотранспорт, которым, которым, да. для перевозки пестицидов, ну, выдаем соответствующие документы на объекты, где производится хранение данных пестицидов. То есть в данном случае мы тоже занимаемся в данном направлении. Стихийная торговля – это бедствие Николаева, это правда, и тем не менее, сегодня мы должны с вами очертить, давайте хотя бы правила реализации, вот, например, молочной продукции. Мы все очень любим бабушкино молоко, и вот домашнее молоко, и мы каждый раз покупаем с улиц, и тем не менее, зная о том, что там очень много каких-то моментов, которые могут повлиять на наше здоровье. Стихийная торговля – да, действительно, Вы правильно сказали, что это проблема. да я, как я уже говорил, не нужно покупать скоропортящиеся, особо скоропортящиеся продукции, мясо, молоко, рыбу, на в местах для этого не предназначенных для этого должны быть специально вот допустим на рынках специально оборудованные отведенные места отведенные места, да? места да. да вот где соблюдаются условия реализации где продавец в конце концов имеет право элементарно помыть руки а не просто где есть полностью вот условия поэтому данная продукция должна иметь соответствующие документы что очень, важно, что очень важно, а не просто, чтобы мы люди имели возможность знать, допустим, человек же имеет право по закону у любого организатора потребовать документы, потребовать документы да, которыми будут подтверждаться качество и безопасность данной продукции. Если этого нет, я бы просто не рекомендовал бы покупать. Да, сейчас в стране такая ситуация, что люди ищут там, где подешевле. Но в конце концов мы должны... Каждый должен задумываться о последствиях таких покупок, да, Ведь неизвестно, к чему может привести употребление продуктов, купленных, допустим, землей на стихийных рынках. Лучше я считаю, что заплатить немножко больше, но купить в местах, где есть все условия для реализации. Гарантии какие-то. Гарантии, да? совершенно верно. А, да. Юрий Леонидович, ну давайте о гарантиях. Вот, например, мы зашли на центральный рынок. Мы покупаем мясо, и на нем стоит печать. Вот часто можно такое встретить. Является ли эта печать гарантией? значит на если на продукции имеются документы то уже есть какие-то гарантии качества данной продукции. в данном случае на рынках эти эти гарантии выступают ветеринарные ветеринарные врачи. Поэтому да, поэтому здесь вопрос, я думаю, что нужно задавать задавать в первую Все очередь Все-таки к ним. К ним да. Что отслеживаете вы относительно мясной продукции ваша служба санэпидемслужба? Ну, скажем так, законом про безопасность и качество пищевых продуктов на данный момент пока не вступил в силу новый закон с сентября месяца этого года. Там же будет новый закон совершенно другой. Значит, ну, пока законом по безопасности качества э, четко разделены функции э, э, фитосанитарной службы, ветеринарной фитосанитарной службы и и службы. То есть э, ветеринарная и фитосанитарная служба занимается необработанными пищевыми продуктами, а санепидем служба контролирует производство э, и уже потом дальнейшую реализацию. Продукцию непосредственно, да? Да. Ну хорошо. Есть, вот вот сегодня относительно э, колбасы и любой такой вот популярной мясной продукции тоже очень много вопросов, э, ну например содержание генетично э, генетично модифицированных организмов, так называемых. Э, какова норма допустимая? Потому что очень часто покупая колбасу то же самое, мы обращаем внимание, что там очень много большое содержание сои, там большое содержание каких-то вот элементов, которые для нас для обывателей мало о чем говорят. И тем не менее, мы хотим качественный продукт прежде всего купить, и при этом, чтобы мы сохранили свое здоровье, что не менее важно на сегодняшний день, да и в принципе в любые времена. Ну, тема ГМО очень актуальна. Ну, на сегодняшний день э есть и четкий перечень продуктов, которые содержат, которые содержат ГМО. Значит, ну что хочется сказать? Это допустимо? Значит, по закону, по закону есть четкая норма. Я сейчас просто не скажу, я не помню. Значит, значит, свыше которой продукт считается содержащим ГМО. Угу. Значит, и значит, производитель обязан провести исследование и получить соответствующий сертификат. И если показатель содержания ГМО превышает, установлен законом, это в законе прописана норма, то есть... Значит, если не превышает, тогда ставится маркировка. Нужно обращать внимание именно на маркировку, на самом пищевом продукте. Вот. Ну, в данном случае на этом. То есть, Юрий Леонидович, когда мы заходим в супермаркет, когда мы берем товар, то, что он стоит на полках магазинов, это не гарантия того, что он качественен. Все-таки мы должны отслеживать, и потребитель должен понимать состав продукта. Опять-таки, если на товаре стоит, стоит маркировка, что он без ГМО, производитель гарантирует, что в данном Понятно. продукте уровень ГМО не превышает утвержденный законом Показатели. Понятно. Если мы уже покупаем содержанием ГМО, это мы уже берем ответственность, так сказать, на себя, поскольку мы видим, что мы покупаем. Ну, можно и так, можно сказать, так сказать, да. Юрий Леонидович, времени у нас не так много, но тем не менее хочется отдельно поговорить о том, что мы живем на юге, юг – это курорт, и курортная зона – это просто ваша парафия, это Совершенно миллион верно. вопросов относительно качественного питания, особенно в наше время, когда мы выезжаем в наши любимые места отдыха, и мы хотим опять-таки вернуться здоровыми. Относительно курортной зоны, какие требования санэпидемиолога? службы относительно именно питания. Там много и выносной торговли, там много и баз, которые непосредственно уже предлагают свои варианты питания. Опять-таки, летний период, выносная торговля. Просто хочется обратиться к людям. Не нужно покупать на выносной торговле продукты, особенно в летний период, потому что это риск риск возникновения заболевания. Значит, что касается баз, значит, да, значит, санэпидслужба по закону по закону контролируют учреждения оздоровления. Значит, нас в первую очередь, конечно, интересуют объекты детского оздоровления, потому что дети – это наше будущее. Вот. И в том числе и проверяем и пищеблоки, и столовые в первую очередь. Но в данный момент мы столкнулись с проблемой, что мораторий, Мораторий. И у службы вот приближается оздоровительный э, период, а у службы нет возможности, допустим, выйти и качественно провести проверку. Поэтому в данный в данный в данный момент мы можем столкнуться с, с тем, что объекты просто начнут работать, а служба не э, проверит их. То есть и мы не можем э, как бы так, дать заключение, соответствует, не соответствует, допустим, эти объекты, допустим, оздоровительные учреждения нормам? Ну, на данный момент, возможно, это так, как вы говорите. Но вот, например, в прошлом году я знаю не понаслышке, что очень многие базы не открывались именно с службой потому как были определенные нарушения. Когда вы заезжаете или ваши специалисты в места отдыха, на что прежде всего обращает внимание службы относительно питания? Правильно налажено питания, качественного. Условия, условия, где э, готовятся данные пищевые продукты, есть ли необходимое оборудование, есть ли необходимый набор помещений, есть ли э, вода соответствующего качества, есть ли, ли медосмотры у персонала, э, вот, есть ли необходимое знание гигиены у персонала, потому что это очень важно. Если человек сам не захочет соблюдать э, санитарные нормы, э, э, значит, он э, не будет ничего хорошего с этого не получится ведь не поставишь санитарные инспектора, допустим за каждым и не следишь просто у человека должно выработаться значит такое мнение что он сам должен хотеть чтобы продукт питания был качественным поэтому здесь но сегодня именно... мы все-таки вот на пороге курортного периода. Да. И у вас есть возможность обратиться к нашим землякам, для того, чтобы все было хорошо. Приезжая на базу, на что обращаем внимание прежде всего? Вот камера. Есть возможность обратиться. Я скажу кратко. Ну, давайте отойдем от темы курортов, потому что мы все-таки сегодня говорим о теме пищевых продуктов. Да, поэтому э, мне, я хочу обратиться к людям. Во-первых, я хочу поздравить всех с наступающими праздниками. Хочу пожелать всем здоровья и хочу просто пожелать, чтобы покупали только безопасные пищевые продукты. Будем надеяться, что санэпидемслужба будет отслеживать э, качество продукции и что на самом деле, покупая в магазинах, в супермаркетах, не в местах стихийной торговли продукты, мы будем уверены в том, что они действительно качественные. Спасибо вам большое. Спасибо. Шановные друзья, подходит до завершения программы вас схвылюет», я». я Нелли Толмач, отдача всем, кто склав нам компанию. Я обожаю вам и снова здоровья, и не забывайте, что наше здоровье в наших же с вами руках. До встречи в эфире.